Всем привет, с вами Троян. Сегодня вторник, 6 июня 2023 года. Информация по аккаунту Войны фракции 1,5 миллиона кунаев. Легенда, 5 место. Башня Старшего Ветра. Фатальная, смертельная, 5 круг. 120 боссы. И Башня Старшего Ветра обычная, 12 круг. 200 боссы. Но прежде чем будем их проходить, давайте покажу, что выпало. Да, сотых боссов фаталки проходили, я уже показывал. Но так как 12 круг проходим обычной башни, покажу все-таки, что выпало с этой башни. Так, 10-й босс, обычки, хоккейная маска, одна попытка. Так, ловец снов выпал, 10 душ, 12 этаж, 10 душ еще раз выпало. С 19 этажа Оскар стоял у нас Обзир МК-11. 30-й босс, обычки, ловец снов, одна попытка. 50-й босс, обычки, ловкий рептайл, 30 душ. Так, выпадает шляпа разбойника на 9 слияние. 59 этаж, 70 босс, обычки, ловец снов. Одна попытка, пушка шутника между этажами, 71 этаж. 30 душ, 73 этаж. Еще раз 30 душ, 79 этаж. Так, тут были у нас подарочный набор, но ничего толком не выпало. Все на продажу, все, что выпало. Инферно Скорпион между этажами, 5 этаж фаталки. Так, 90-й босс обычки, Джонни Кейдж VIP, одна попытка. 35 душ, 92 этаж. 20-й босс и фаталки. Ну, тут классик Мелина выпала, одна попытка. 15 душ, 29 этаж фаталки. 110-й босс и обычки, шляпа разбойника на X выпала. Очень классная снаряга. Использую и в ВФ, и в башнях. Так, одна попытка. 40-й босс и фаталки, Суккатаж. Также одна попытка. 130-й босс и обычки Сони Блейд. 54 души, одна попытка. 60-й босс и фаталки. Так, ну вынесли всех тут за одну попытку. Проблем не было. Так, Дивор ядовитая. 15 душ, 133 этаж. Змеиная кожа на продажу. 143 этаж. 25 душ, 144 этаж. Тут выкинул на шансунге. 20 душ, 68 этаж. Так, Кена команда, 30 душ, 71 этаж. 35 душ, 75 этаж. 150 боссы обычки. Также тут Рейден Classic Movie первые. Там Синтай зла маска была. Но в итоге все равно Люкенко глушил. Но мы смогли поменяться. За одну попытку выпал Сукатаж. Так, 80-й боссы фаталки тоже вынесли без проблем. Одна попытка. 2 отдел падает на 6 слияние. Так, Сукатаж опять падает с 83 этажа. 170-е боссы обычки. Прошел их за одну попытку. Тремор на вознесение. Так, опять шляпа выпадает с 98 этажа. Ловец снов со 102 этажа. Сукатаж со 104 этажа. Еще раз Сукатаж 182 этаж. 190 боссы. Обычки лунный свет. За одну попытку. 110 этаж на термах тут выкинула. Лунный свет опять падает. 192 этаж. Тут выпало 25 душ, то есть 13,53 и будет сейчас 56 там сотых. Так, 195 этаж, 30 душ, 198 этаж. И все, это последнее. Так, сотых боссов проходили, видео на канале, выпала классная алмазка на слияние. Давайте покажу таланты. Точность скрыты, второй СП метка смерти, здесь ничего нет, здесь так как спецназ за заряд силы при смене, закаленный организм чемпиона Дэнни, второй спецприем прохожу самым сильным своим отрядом, потому что попыток тут тратить смысла нет. Главное получить награду алмазку. Ну, боссы все те же, без изменений, ну и у меня отряд тоже. Усиливается только снаряга. Red Injustice 2, кинжал духов на урон, змеиной кожи, племени моток, сопротивление, антихил и буст к здоровью, лунный свет, блокбрейкер, буст к урону к здоровью, водоводел, буст к урону, удачи может быть, но церемониал похитит. На Люкенге классики, ржавая бензопила, блокбрейкер, эконом, второй спецприем, туз в рукаве, пробой щита, хилится на скамейке запасных, буст к здоровью,
Церемониалка похищения, эффекта буст к урону к здоровью. И медвежий клык буст к урону. Криты, вампиризм. Так, Рейден Classic Movie Саппорт усиливает Люкенга классика и Рейден Justice 2. Каменные волны Блокберекер отряд 19%. Решерс кресло криты. Рассеивание, синта зла, сопротивление буст к урону к здоровью. Хотя нет, синта зла не с этой башни. Метка смерти, сопротивление отряда. Счастливый шляпа разбойник, буст к урону к здоровью, щиты отряда. И можем срезать заряд силы, шкалу силы у противников. Ну, за Рейден Classic мы выходить не будем. Посмотрим, кто тут выпадает у нас. Ну, не знаю, донатные выпадут, не выпадут. В итоге, вроде последние 2 круга ничего не падало путного. Ладно, проходим и бонусом 120-х пройдем. Там посмотрим, сколько попыток тоже получится. Так, битва началась. Промах в связи с тем, что он выбирает медведя, да? Тут игра пошла по другому алгоритму. Не дали нам накопить. Ну ладно. Так, отменил я, чтобы этих долгих завершающих не было. Так, был у нас этот ураган там. Так, давай выноси-ка его. Так, успеваем. Ну давай добивай его, сбежит. Сбегает. Вот второй прожат. Мы рассеяние похитили, хорошо. Так, чуть-чуть не в тайминг. Так, успел. Так, Фулджин тут держится усиленно. Да где этот? Как он называется? Песчаная это буря-то. Так, дорогие подписчики и зрители, прошли мы 12 круг обычной башни. И, надеюсь, выпадет нам алмазка на слияние. Давно уже не выпадала. Ну, с обычкой имеется в виду. Так, великолепно. ЧД усиливается. Классная алмазка. Команду ЧД как прокачаю, буду за них тоже башни проходить. Очень рад награде. Даже, наверное, больше, чем донатным персом, потому что этот перс очень-очень редкий. Вот он недавно был на первом слиянии, уже третий стал. Так, ладно, это мы допройдем. 13 этаж. 13 круг, вернее. Так, и давайте ЧД Хейну. Так, шляпа на X, шляпа на X и шляпа на X. Плюс у этого туз в рукаве. Тут антихил. Сопротивление у этого тоже туз в рукаве. От веера, от первого СП будет хилиться. И плюс может оглушать нас, да? Так, одной попыткой получится, нет. Сейчас посмотрим. Можно сказать, этот круг прохожу таким сильным отрядом, потому что в прошлом году проходил МК-11 была Джейд на X, Кабал на X и Люкенг классика на первом слиянии. Видео прохождения все есть. Этапы по экрану просто перебивает. Да меняйся. Я вот на смену нажал.
Не меняется, не меняется, не меняется. Как эта игра задолбала. Отмены смены. Меняйся, Лю. Угу. Ладно, давай по-другому. Жарить тогда вас будем. Да, с этой шляпой нажал на второй СП. А у нас истощили. Ну, второй прожат, Лю. Так, главное кабала вынести. Так. Ну давай, урона хватит, нет? Да, хватило. Угу. Какой у нас Кено? Так, ладно, кабала вынесли. Так, с одной попытки не получается пока проходить. Ну, тут кабал вязал, не давал нам меняться, конечно. И Эрон убегает. Нажал первый СП, Кен сбегает, короче. Он прям знал, что я нажму первый спецприем, вышел за Эрона, тут сразу револьверы, я не могу поменяться. И накопить еще не получается. Еще щит. Да-да-да, сбегает, сейчас это выйдет. Да меняйся, на Люже прожал, эй. Рейдан, меняйся. Ему удар тут. Давай, отлетай. Да, отлетай. Молодец, молодец. Первый прожал, и он мне увечья делает. Смена на Рейдена, он опять делает свои СП. Он не дает ничего делать, то есть просто нас контратакует и все. Давай, зажарь-ка его. Читерские боссы. Ладно, две попытки. 140 посмотрим там. Урона мало. И дурацкий у нас, сука, лунный свет, да? Десять душ. И мертвая зона. Ладно, будем проходить. В принципе, минус две попытки. Получается на 120-х одна лишняя. И выкинул с башни с терминатором. Вот. Такое прохождение. Так, скоро уже будет у нас этот испытание новое. Ну, пройдем мы все это сегодня. После башен. Вот. На этом все. С вами был Траян. Всем большое спасибо, кто меня смотрел. За поддержку, за лайк, за комментарий. Всем удачи и всем пока.